Всем привет! Я Куліш Полина, співзасновниця громадської организации «Свежая кровь» и донор крови. Здравствуйте, доноры! Меня зовут Архипов Игорь, я студент 4 курса Национального медицинского университета имени Богомольця. Дуже часто людям для того, чтобы сделать свои перший крок и стать донором, завожать какие-то страхи, побои или мифы. Миф номер один касается опасности заразиться чем-либо во время сдачи крови. И в этом случае вы должны взять часть ответственности на себя вы должны проконтролировать, чтобы при вас медсестра или врач, который будет брать у вас кровь, при вас распечатали стерильный шприц, при вас взяли стерильные одноразовые перчатки, и тогда вы сами себя обезопасите. наступный миф – это то, что сдавать кровь боляче. С собственного опыта могу сказать, что это абсолютно не так. Чтобы приконаться в этом, просто вщепните себя тут, и медсестра абсолютно такая Еще один миф касается того, что курильщикам нельзя сдавать кровь. Если вы курите и хотите сдать кровь, вам всего лишь нужно 2 часа перед процедурой сдачи воздержаться от курения. За это время все вредные вещества успевают выйти из вашей крови, и она вновь пригодна. Еще один миф полягает в том, что я имею популярную группу крови, и, соответственно, она никому не нужна. Але, если твоя кровь поширена среди здоровых людей, то так само она поширена и среди хворых. Соответственно, кровь нужна завжди. Следующий миф касается того, что потеря крови может быть для меня вредна. Наоборот, донорство полезная штука, потому что у доноров всегда свежая кровь. Она у них всегда обновляется. Вы имеете меньший риск закончить с инфарктом или инсультом и будете жить дольше. Останній міф полягає в тому, що мене це не стосується і кров мені ніколи не знадобиться. За статистикою, кожна третя людина на землі хоча б раз в житті потребує переливання крові. Ти теж можеш долучитися до цієї справи. Реєструйся на упорівку, приходь і сдавай кров. Дача крови еще никогда не была такой моторшно крутой.